Я говорю, надо, понимаешь, ты сегодня не мог. Я должен был говорить, пить, а другим будет пить. А другим, когда я делаю, когда я тебе говорю, что тебе не надо. Делай все, поешь все. Понимаешь, ты все, когда не разу говорю, дай поешь все. Приехали, раз, два, три, ковай. Пошли. Я не могу. Пошли, ты знаешь все, я тебе говорю, не знаю, как я доседу. Пошли, пошли, ты не можешь говорить. Пошли, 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 кто я буду говорить, что пить. Я говорю, не умею пить. Сама говорила, что я не знаю, как играть. Нет, нет, пой. Раз, два, три, лету. Боже мой, как страстно я любила, я ему отдала всю себя. Молодец! Я почти обо всем позабыла, но одно позабыть не смогла. Нет, она ушки, ушки, отрыжки, и какие ножки были у Серёжки. Сама себе теперь кричу, постой, эй, кто-нибудь верните мне покой. Трясуна, не надо, змейку дай, змейку дай. Прыгает петлет, второй блед, дай или нет. Хорошо, змейка проходит в середину, на середину выходим. На середину выходим и поем второй блед. Раз, два, три, и дум. Твоё сердце навсегда остались. Хорошо. От петлет моя наедем ты. Хорошо. А где мне только повстречались. Я не чудо, братья, близнецы. Ах, какие ушки были отрыжки. А какие ножки были у сырожки. Я рядом, кого ты стюпаешь? Я рядом, ну ладно, нет, давай 3 рубля, 3 рубля, пойдем еще. Раз, два, три, let's go! Let's go! Let's go! Давай! Ваю-ваю, подрастай мой будущий боец. Хорошо. Отомстишь ты за родную маму и за то, что бросил нас отец. Он на грюшке пылью отрыжки. Вот такие ножки были у Серёжки. Я полдеревни нашей обошла, но лучше Юрки так и не нашла. Нормально, нормально.